90% не знают правила умывания и портят свою кожу. Сейчас расскажу, как умываться правильно. Не умывайтесь грязными руками. Сначала вымойте руки с мылом, иначе вся грязь и бактерии с них окажутся на лице. Не используйте слишком горячую воду. Она сушит кожу и может вызвать раздражение. Лучше теплая или прохладная вода. Не умывайтесь мылом для рук или тела. Такие продукты агрессивны для кожи лица, нарушают ее pH и вызывают сухость. Лучше используйте мягкий гель для умывания. Не смывайте гель сразу. Наносим и массируем 60 секунд. Не трите кожу полотенцем. Так вы ее травмируете, и лучше промакивать лицо одноразовыми салфетками. После умывания увлажняем кожу. Сохранять, чтобы не потерять.